Короче, гранату не взрываешься. Вот сострел пиздец. А у кого гладиаторы? У меня дед, это Атлант, я не взорвусь с первого раза. Ну тогда попроси, чтоб тебя убили. Вот у тебя не атлант, у тебя арма. И не гладиатор, ошибся. Ой, не Атлант. Кидаю гранату. Че, в натуре? Взрываешься? А у меня не смогу, у меня гладиатор. Я тоже не взорвался. Давайте их Что тоже они сделали? убьем. Ну тогда так и должно быть. Сейчас они. Дайте мне минус. Дайте мне взлом сделать. Граната! Да. Все, давайте двойку постом берем. Слово вообще никого не забирал, блин. Какой Саймон? Он Погнали. меня вообще не может Сразу просто. постом. Граната! Ой-ой-ой, я слепой, ребят. Откройте плент. Шикаляй. Ой, я вообще орать не могу. С воды. Блин, ну ребята. Чё за Как фигня? я Хуй успел. Все, я не вижу. С воды заходят, ребят. С воды сейчас. Блять, я вообще в шоке. На пленте. Двое на пленте. Макса, встречай. Дейл, а не, на раз... Все. Не, в щели, В короче, щели. медик. Медик в щели. Встречайте. Не лезь. Ставь бомбу быстрей. Красавец. Все. Ну блин. Давайте как в первом раунде. Слоу. Чуть-чуть, еще иду. Кидаю гранату. Пидорас. Где? Машина. Это, блядь, как автобус ебучий. Давайте, короче, на один стягиваемся. А, не. Стойте там. На колесах снимите. Все. Амин, еще там Амин. 3-2. Амин, ну ёб, Да ну всё, чё всё, ты, всё, блядь? Хули? Где я? Ну, слоу, говори. Блять, похуй. Прикрывайте ставу. Челик, кройте. Запил. Я сзади буду. Эй, всё, добивайте быстро. Ай-яй-яй-яй. На балконе. Не высовывайся, Макс. Где, Стой, где стоишь. На балконе на один. Так, уже на пленте есть. На пленте. Саймон, щель. там Саймон. Щель сзади, Макс. Аккуратно. Блин, ну Макс. Это как? Я им в башку прям прицелился. Я им где-то Эй. максимум 5 патронов блин, выпустил в Трупе башку. медика застрял. Ладно, пофигу. Сейчас покажем, кто отец. Давай, короче, Макс, один палец ставишь и... А, нет, два пальца ставишь. Короче, с кем-то подсаживаешь, я на один палец. Слоу. Или кто там? А, ну ладно. Макс, ты чё не поставил два пальца? Ну, Я- ребят, блядь, я вообще вас люблю сильно. Я тебя тоже. Цепил. Там на снайпер смотрит. В колесах, а или нет? В колесах. Бред, что за бред, блин? Тупорылая игра, блин. Давайте, к трактору все идите. Я все инфу слил. Возле машины аккуратно. Крой.
Стойте возле трактора. Стянитесь назад, назад, назад. Чтобы Грен не задел. Стяните, Они- не топчите, ребят, блин. Они в доме опять. У трактора был повален. Блин, слово, тихо. Блять, не толкайся. Блин, на колесах или на доме? Буки заросли. На крыше есть уже. Прошел. На 2 идем, на 2 идем. Пошли, пошли на 2. Респектив. Блин, у меня слепый нету, снова забыл. В доме есть. Бомба. Второй этаж. Прикрывайте. Вроде как. Да, второй этаж, второй этаж. Слепой. Я просто через стенку его вижу. Он в углу сидит где-то. В щели вышел. На втором этаже. Он в углу прям сидит. Ждет. Я через стенку его вижу. Он вышел. Спрыгнул с крыши. О, вообще ништяк. Короче, Макс, будь на единицу вместе с лордом, а перформанс со мной иди на Кидаю 2. гранату. Слоу. Лоу на центре. Ну, блин, на. Короче, снайпер на Иди один слева, вроде смотри, прошел. Макс. Снайпер на... Не, двойка будет, походу. Да, двойка будет. На крыше снайпер. О, на крыше снайпер. Мусорка, перформанс. С мусорки жди. Все, уйди. Мост на ихний. Уйди. Вода. С воды будут заходить на П. Макс, жди. Растяжки. Между длинной и короткой. На скалах. Вместе заходите. Перформе заходи тоже. Ой, их двое. Я что в шоке прям. Еще один. Первый. О, один Еще остался. Сзади оба. Сзади. Бля, слово, ты меня удивляешь. А чё он в воздухе парит? Это магия. Warface. Это О, типа он блин, Иисус. да. Взлетел парень. Читы включил просто. Ой. Осторожно, граната. Ну, делай скрин. Пески вроде. О, делай. Да пофигу, пускай делает. Макс, на двойку иди лучше. Давай, подсти меня сейчас. Ну ладно, давай. Уже возле дома есть. В доме лезет. Ой, бред. Блин. А. Двойка. Ой-ой-ой-ой-ой. Ладно, все, двойка, ребят. В доме медик. В доме штурм. Медик ушел на газ. Медик на планте. В доме штурм. Еще один там же, На вот. мосту. Сейчас у тебя будет. Нормально, тащим. Всё. Ладно, Макс, иди тогда на один. Иди на один. Ща, подождите. Еще вообще пишет, что командир мой. Гранату.
Вода что ли будет? Граната! Мост. Лорд, мост. Ну, деревянный, который маленький. Я не помню, как называется. Три, может, у тебя будет. Я тут, все. Да объясни тогда своим, чё да как. А то в натуре агрится не по теме. В натуре, если играть они не умеют, сами на меня лезут. Чё вообще выяснять, какие отношения? Понимаю, если я как Кате в голову убил, вышибатель сделал с этого, с чьей-то тогда да. Летят на меня. Сколько? А, ну ясно. На растяжке 2. На пленте. Респа их нет. Ну что за лаги, блядь? Сзади, это слово где-то будет. Возле машины. Да, Все. Про машины, говорю, возле щели. Ой, Сам блин. что-то вообще пингует. нахуй. Граната! Видел. Жрал. Все, давайте нормально, короче, собрались. Задел вообще в говно, пацаны, добейте. О, Я его просто задел вообще в ну говно. где? У них Где? нет есть. Идите сюда. Ой, они мне однерку будут стопудово. На двойке есть. Граната пошла! Двойки есть на пленте прям. В первый матч играем. И возле щели тоже есть. А это первый. Ставит бомбу. На доме. Сука, слепо, блядь. Прыгнул вниз, внизу где-то на единицу. Смотрите, сзади будет поджимать. Все. Максим, давай, время, блядь. Вдвоем, идите. А, у меня хп не было. Я тем более Ой, еще на растяж. На ДЛ. ДЛ этот остался, все. Сзади. Блин, сзади, блядь. Собрались, бабки. Этот, давайте нормально играть, ребят. Да у них нет шансов так-то по очкам же игра. Ну, очкам, нам еще фабрику, потом и смену на мостах. Фабрику еще вообще. Все перелоки, да, реально, переломок. Я переломки все знаю, нахуй. Сука. Ну, как он здесь оказался? Где, говорите, блин. Ты какая-то хуйня. Щель на единичке. Один, да, поставили? Да. Обходи, давай, Щель ты. снайпер. Красавчик, ухни. Подожди. Тащи. Да. Все, Россия за тебя. Полили уже 10 раз. Блин, порту, это что за дела? Все Говно. понятно.